Путешествие древних океанов. Громоклык. Глава 1. Рождение в теплом море. Юрское солнце медленно поднималось над бескрайним океаном. Его лучи проникали сквозь прозрачную воду, освещая подводные скалы, рощи морских лилий и стаи серебристых рыб, снующих среди течений. Море было полно жизни, но оно было полно и смерти. Здесь каждый день кто-то становился добычей. Высоко над глубиной медленно двигалась огромная самка плеозавра. Ее тело покрывали старые шрамы, память о десятках схваток, штормов и долгих путешествий через древние моря. Сегодня она искала тихое место, где появится новая жизнь. В небольшой лагуне, защищенной подводными скалами, самка остановилась. Через несколько минут в воду выскользнул маленький детеныш. Он был длиной чуть больше метра, совсем крошечный по сравнению с матерью. Малыш несколько секунд неподвижно висел в воде. Затем впервые пошевелил ластами. Его маленькое сердце быстро билось. Он сделал первый вдох. Так началась жизнь того, кого позже океан узнает под именем Громоклык. Первые дни мать оставалась рядом. Она отгоняла крупных рыб и следила, чтобы детеныш держался среди безопасных скал. Но океан не знал родительской заботы так, как ее знают современные млекопитающие. Каждый должен был научиться выживать самостоятельно. Очень скоро самка исчезла за горизонтом, и маленький плеозавр остался один. Поначалу он боялся всего. Каждая тень казалась чудовищем. Каждое движение воды заставляло сердце биться быстрее. Однажды утром он заметил небольшую рыбу. Она плавала возле зарослей водорослей и не подозревала об опасности. Громоклык осторожно приблизился. Затем резко рванулся вперед. Промах! Рыба исчезла в облаке песка. Несколько дней подряд все повторялось снова и снова. Но постепенно движения становились точнее, а тело сильнее. Вскоре ему удалось поймать свою первую добычу – небольшую серебристую рыбку. Это была маленькая победа. Но в океане каждая победа имела значение. Прошли месяцы. Громоклык быстро рос. Его челюсти становились шире, зубы длиннее, мышцы крепче. Теперь он уже не прятался от каждой тени. Иногда он сам становился тенью для других. Но однажды произошло событие, которое изменило его жизнь. Над лагуной появился огромный хищник. Это был взрослый плеозавр. Настоящий гигант. Его длина превышала 10 метров. Он двигался медленно и уверенно, как хозяин этих вод. Молодой громоклык замер среди камней. Хищник даже не заметил его. Но впервые маленький плеозавр увидел, кем он может стать. В тот день он долго смотрел вслед удаляющемуся гиганту. А когда солнце начало опускаться за горизонт, громоклык поднялся к поверхности. Перед ним лежал бескрайний океан. Неизвестный, опасный, манящий. Он еще не знал, что впереди его ждут тысячи километров путешествий, битвы с чудовищами глубин и встречи с существами, о которых не расскажет ни одна легенда. Но именно в тот вечер в сердце молодого плеозавра впервые проснулось желание покинуть родную лагуну. Великое путешествие начиналось. Глава 2. Юность и первое большое путешествие. Прошел еще один год.
Родная лагуна, которая когда-то казалась огромным миром, теперь выглядела маленькой и тесной. Громоклык вырос почти до 4 метров. Его тело стало стремительным и сильным. Он больше не боялся мелких хищников. Наоборот, теперь многие боялись его. Каждый день молодой плеозавр уходил все дальше от знакомых скал. Сначала на сотни метров, потом на километры, а затем наступил день, когда он впервые потерял из виду родной берег. Перед ним раскинулся настоящий океан. Бескрайний, живой, опасный. Первые недели путешествия были полны открытий. Громоклык увидел огромные стаи рыб, настолько многочисленные, что они заслоняли солнечный свет. Он встретил длинношеих плезиозавров, спокойно скользивших над подводными равнинами. Они не обращали на молодого хищника никакого внимания. Для них он был еще слишком мал. Иногда мимо проносились стремительные ихтиозавры. Они двигались так быстро, что казались серебристыми молниями. Громоклык несколько раз пытался их преследовать. Каждый раз безуспешно. Ихтиозавры исчезали вдали задолго до того, как он успевал приблизиться. Океан продолжал его учить новым урокам. Однажды ночью вода вокруг стала необычайно спокойной. Даже рыбы исчезли. Это насторожило молодого плеозавра. Он медленно плыл вдоль глубоководного обрыва, когда почувствовал странную вибрацию. Что-то большое двигалось в темноте. Очень большое. Громоклык замер. Из глубины медленно поднялся силуэт. Сначала он увидел огромные глаза, потом длинное тело, а затем десятки щупалец. Перед ним появился гигантский древний кальмар. Такого существа молодой плеозавр никогда не видел. Кальмар был почти такого же размера, как он сам. Щупальца извивались в воде, словно живые змеи. Несколько секунд хищники изучали друг друга. Затем кальмар внезапно выпустил облако темной жидкости и исчез во мраке. Громоклык еще долго смотрел вслед незнакомцу. Впервые он понял, что океан хранит тайны даже для таких охотников, как он. Но настоящий вызов ждал впереди. Через несколько дней небо начало темнеть. Поднялся ветер, течения изменились. Начинался шторм. Море, которое обычно мягко качало молодого плеозавра, вдруг превратилось в яростного зверя. Волны поднимались все выше. Даже под водой чувствовалась их сила. Течения бросали Громоклыка из стороны в сторону. Он боролся часами. Иногда ему казалось, что океан хочет раздавить его. Но постепенно молодой хищник понял, что сопротивляться бесполезно. Нужно не бороться с морем, нужно двигаться вместе с ним. И тогда он позволил течению нести себя. Шторм продолжался почти 2 суток. Когда он закончился, Громоклык оказался далеко от знакомых мест. Очень далеко. Но именно здесь его ждала первая настоящая охота. На рассвете молодой плеозавр заметил раненого ихтиозавра. Вероятно, тот пострадал во время шторма. Хищник осторожно приблизился. Сердце билось быстро. Это была самая крупная добыча в его жизни. Ихтиозавр заметил опасность и попытался уйти. Началась погоня. Они мчались через освещенную солнцем воду. Один спасался, другой догонял. Мышцы Громоклыка горели от напряжения. Он чувствовал, что начинает отставать. Но внезапно раненый ихтиозавр замедлился. Всего на несколько секунд. Этого хватило.
Молодой плеозавр рванулся вперед. Челюсти захлопнулись, охота закончилась. В тот день Громоклык впервые почувствовал себя настоящим хозяином моря. Еще не гигантом, не легендой, но уже охотником. Вечером он поднялся к поверхности. Солнце медленно опускалось за горизонт. Перед ним простирались тысячи километров древнего океана. И где-то там, за далекими волнами, его ждали новые моря, новые враги и новые битвы. А пока молодой плеозавр спокойно плыл навстречу закату, не подозревая, что совсем скоро судьба столкнет его с самым опасным существом, которое он когда-либо видел. Глава 3. Владыка глубин. Шли годы. Океан стал домом Громоклыка. Он больше не был молодым неопытным охотником, который когда-то боялся каждой тени. Теперь тенью стал он сам. Его тело выросло почти до 12 метров. Широкая голова была усеяна десятками длинных зубов. Мощные ласты позволяли развивать стремительность, которой могли позавидовать многие морские хищники. На шее и боках появились первые шрамы. Следы прожитой жизни, следы побед. И напоминание о том, что в океане никто не бывает непобедимым. К этому времени Громоклык уже пересек множество морей. Он охотился у коралловых рифов, плавал над бесконечными подводными равнинами, проходил через холодные северные воды, где солнце редко пробивалось сквозь серое небо. Везде он видел одно и то же – жизнь и борьбу за нее. Однажды он оказался в богатом рыбой море. Здесь было все. Огромные косяки рыб, молодые плезиозавры, стаи кальмаров. Даже крупные ихтиозавры регулярно приходили сюда на охоту. Для любого хищника это место было настоящим сокровищем. Но такие сокровища никогда не бывают ничьими. У этих вод уже был хозяин. Громоклык понял это не сразу. Сначала исчезла рыба. Затем куда-то пропали плезиозавры. Даже вода словно стала тише. Так ведет себя море, когда приближается опасность. Затем он почувствовал вибрацию. Медленную, тяжелую, уверенную. Кто-то большой приближался. Из синей глубины появился силуэт. Громоклык замер. Перед ним был самый огромный плеозавр, которого он видел за всю жизнь. Настоящий морской исполин. Старый самец. Длина его тела приближалась к 15 метрам. Шрамы покрывали голову и шею. Некоторые зубы были сломаны, но глаза оставались холодными и внимательными. Глаза победителя сотен схваток. Хозяина этих морей. Несколько минут оба хищника кружили друг вокруг друга. Никто не нападал. Оба понимали, что цена ошибки будет слишком высокой. Старый гигант открыл пасть. Это был не вызов, это было предупреждение. Уходи, пока можешь. Молодой плеозавр мог развернуться, мог уйти, мог найти другое море. Но годы странствий изменили его. Он больше не был тем детенышем из лагуны. Громоклык остался. Старый хозяин атаковал первым. Вода взорвалась пузырями. Гигантское тело пронеслось вперед. Челюсти щелкнули рядом с головой Громоклыка. Молодой плеозавр едва успел увернуться. Началась битва. Они сталкивались снова и снова. Удар, разворот, новая атака. Море вокруг вспенилось. Испуганные рыбы бросились прочь.
Даже ихтиозавры покидали район схватки. Никто не хотел оказаться рядом с двумя разъяренными гигантами. Старый плеозавр был сильнее, но Громоклык был быстрее, моложе и выносливее. Бой продолжался час за часом. Оба получили раны, оба теряли силы. Затем произошло то, что решило исход схватки. Старый самец атаковал слишком широко. Всего одно мгновение, одна ошибка, но иногда этого достаточно. Громоклык бросился вперед. Его челюсти сомкнулись на шее противника. Вода окрасилась темным облаком. Гигант резко дернулся, освободился, отплыл назад. Долгое время оба хищника смотрели друг на друга. Тяжело дыша, израненные, измотанные, понимающие все без слов. Старый хозяин проиграл. Не потому, что был слаб. Просто его время подходило к концу. Медленно развернувшись, гигант исчез в синей глубине. Навсегда. Больше Громоклык его никогда не видел. С того дня море принадлежало новому хозяину. Громоклык стал владыкой этих вод. Многие годы никто не осмеливался бросить ему вызов. Он охотился где хотел, плавал где хотел и видел, как под его властью рождаются и взрослеют новые поколения морских существ. Но время не щадит никого, даже королей. И однажды Громоклык заметил первые признаки старости. Шрамы заживали дольше, охота требовала больше сил, а молодые плеозавры становились все крупнее. Где-то впереди его ждал последний путь, последнее путешествие и последняя битва. Глава 4. Последний путь Громоклыка. Много лет прошло с того дня, когда Громоклык победил старого хозяина моря. Теперь он уже сам стал легендой. Моря менялись течения, рождались и исчезали острова. Поколения рыб приходили и уходили. Молодые плезиозавры вырастали, становились взрослыми и исчезали в бескрайнем океане. А Громоклык все еще жил, все еще охотился, все еще правил. Его морда покрылась шрамами. Некоторые зубы были сломаны. Старые раны иногда напоминали о себе тупой болью. Он по-прежнему был грозным хищником, но уже не тем неудержимым охотником, каким был раньше. Однажды осенью древнего мира в море пришел холод. Сильнее обычного. Косяки рыб начали уходить на юг, за ними потянулись кальмары, затем исчезли и плезиозавры. Океан словно начал пустеть. Громоклык понял. Пришло время большого путешествия. Возможно, последнего в его жизни. Он двинулся вслед за жизнью. Неделями старый плеозавр пересекал древние моря, плыл через штормы, через туманы, через огромные подводные каньоны. Иногда он встречал других хищников. Молодых мозазавров тогда еще не существовало. Но были акулы, были плеозавры, были чудовища глубин, скрывавшихся во мраке. Однако большинство предпочитало уступить дорогу. Даже состарившийся Громоклык оставался существом, которого уважал весь океан. Во время одного из переходов он вновь встретил гигантского кальмара, почти такого же, как в юности. Возможно, другого, возможно, потомка того самого. Огромные глаза смотрели на старого охотника из темноты. Несколько секунд они двигались рядом. Два древних ветерана океана. Никто не напал, никто не испугался. Затем кальмар исчез в глубине, а Громоклык продолжил путь. Через несколько недель он достиг богатых южных вод. Здесь кипела жизнь, здесь охотились ихтиозавры,
Здесь плавали плезиозавры. Здесь огромные стаи рыб сверкали под солнечными лучами. Но вместе с жизнью здесь пришла и новая угроза. Однажды утром Громоклык почувствовал знакомую вибрацию. Тяжелую, размеренную, очень знакомую. Словно память вернулась через десятилетия. Он уже чувствовал это однажды, много лет назад, перед битвой со старым хозяином моря. Из глубины поднялся молодой плеозавр, огромный, сильный и полный энергии. Его тело было длиннее 12 метров. На шкуре почти не было шрамов. Глаза сияли уверенностью молодости. Он напомнил Громоклыку самого себя, таким, каким он был когда-то. Молодой самец не собирался отступать. Он хотел получить все: охотничьи угодья, территорию, власть, будущее. Таков был закон океана. Они начали кружить вокруг друг друга, старый и молодой, прошлое и будущее, легенда и претендент. Бой начался стремительно. Молодой плеозавр атаковал первым. Он был быстр. Он был очень быстр. Громоклык отвечал опытом. Каждый маневр противника он угадывал заранее. Каждый разворот он видел еще до того, как тот начинался. Но годы нельзя обмануть. Схватка длилась долго. Старый хищник несколько раз удачно контратаковал. Молодой получил глубокие раны, но силы постепенно уходили. Не у молодого, у Громоклыка. Наконец наступил момент, когда старый плеозавр понял неизбежное. Он больше не может победить. Ни сегодня, ни в этом море, ни в этой жизни. И тогда произошло то, чего молодой соперник не ожидал. Громоклык перестал атаковать. Он медленно отплыл назад. Не как побежденный и не как испуганный, а как король, который знает, что его время завершилось. Молодой плеозавр не стал преследовать его. Он тоже понял, перед ним был не просто соперник. Перед ним была живая история океана. Вечером Громоклык поднялся к поверхности. Море было спокойным, солнце медленно уходило за горизонт, точно так же, как в тот далекий день, когда он впервые покинул родную лагуну. Сколько времени прошло с тех пор? Он не знал. Животные не считают годы. Но океан помнил. Громоклык плыл еще несколько дней, все дальше от шумных охотничьих вод, туда, где море становилось тихим и глубоким. Туда, где почти не было других хищников. Последним, что он увидел, было огромное красное солнце на краю древнего мира. Старый плеозавр медленно погрузился в глубину. В ту самую глубину, которая сопровождала его всю жизнь. Без страха, без борьбы, словно возвращаясь домой. Спустя миллионы лет его кости скроются под слоями осадков. Континенты изменят форму, исчезнут моря, появятся новые животные, появится человек, и однажды кто-то найдет огромный череп древнего плеозавра. Следы старых ран, сломанные зубы, шрамы на костях. И ученые поймут, перед ними был не просто хищник. Перед ними был один из великих путешественников древнего океана. Громоклык, последний владыка глубин. Конец. Понравилась история? Ставьте палец вверх и оставляйте комментарии. Подписывайтесь на канал и жмите в колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные истории и видео от канала «Реальное нереальное».